Да как вообще Dyson, производитель пылесосов, начал выпускать фены, о которых мечтает теперь каждая девушка? На это его вдохновила его жена, потому что Джеймса Дайсона расстраивал тот факт, что он не может разговаривать со своей женой, пока та сушит волосы. Поэтому он взял 50 миллионов долларов, 100 инженеров и через 4 года вернулся с этим. Кстати, фуксия и серый — это любимые цвета его жены, ведь именно ей он обязан тем, что основал свою компанию и стал миллиардером. Но вот первый фен Джеймс подарил кошке Карла Лагерфельда, и этим маркетинговым ходом показал, что даже домашние животные не боятся громкости фена. Подпишись, у меня все о маркетинге.